Традиции с Сергеем Михеевым. Здравствуйте, дорогие радиослушатели. Это программа «Традиция». Сергей Михеев. И сегодня у нас в гостях наш коллега по Вести ФМ, историк Марат Сафаров. Здравствуйте, Марат. Здравствуйте, Сергей Александрович. Да, спасибо, что согласились в нашей передаче поучаствовать. И я вот о чем сегодня хотел бы поговорить. Да. В этом году, в 2020-м, исполняется 250 лет со дня добровольного вхождения ингушей в состав России. В 1770 году, на склоне согласия, как говорят историки, был подписан соответствующий договор, и по этому поводу президент Владимир Путин уже поздравил Ингушетию и ее жителей. И для меня это вот этот сюжет, я как бы его заметил, да, и решил его осветить вместе с вами, с вашей помощью, в том числе потому, что, во-первых, насколько я знаю, да, это был акт добровольного вхождения, да, и вся дальнейшая история, значит, службы, в том числе ингушей, воинов на царской службе, да, и в дальнейшем она подтверждала, так сказать, добровольность их выбора, и в целом это важно, мне кажется, тоже для того, чтобы понять и историю нашего Северного Кавказа, и понять, что там было довольно много очень интересных сюжетов, да, вот, и ингушский сюжет один из наиболее интересных из них, потому что я думаю, что мы иногда очень увлекаемся всякой внешней повесткой дня, да, и при этом, в общем, во многом не знаем собственной истории, в том числе истории и на Кавказе. Да, Сергей Александрович, во-первых, хотел поблагодарить вас за приглашение поучаствовать в вашей программе и поздравить жителей Ингушетии с этой очень важной датой. Мне кажется, что немножко мы живем в таком стереотипе вот линейного какого-то восприятия истории. Мы все знаем Кавказскую войну, которая, да, там может быть ограничена какими-то датами, но по существу шла весь XIX век. И представляется, что если имам Шамиль находился где-то рядом, так или иначе территориально близки отсюда земли Дагестана и, соответственно, с западной стороны адыгские территории. Мы все знаем трагедию мухаджирства, вынужденного переселения частью и, в общем-то, и изгнания этого населения за пределы своей родины. И кажется, что все это взаимоотношения конфликтные. На каком-то этапе, да, там происходит какое-то умиротворение. А ведь слово умиротворение ведь тоже имеет такой, в какой-то степени насильственный такой смысл, да, потому что оно предполагает принуждение. И вот когда эта дата вошла в такой, я бы сказал, не только научно-академический лексикон, но и многие люди вот этой осенью узнали о том, что, оказывается, уже 250 лет, и присоединение произошло до Кавказской войны, вот это для многих стало новостью. Хотя понятно, что на Северном Кавказе люди эту дату, эти события, во всяком случае, этот контекст знают. Но здесь надо напомнить о том, что представлял собой Северный Кавказ и земли ингушей в конце XVIII века. Может быть, непозволительно и не точно сказать, что это буферная зона, потому что понятно, что есть какая-то территориальная самоорганизация, все равно люди жили каким-то своим определенным укладом, но как такового государства здесь не было, да, вот в нашем таком привычном понимании. А в то же время Россия продвигалась гораздо южнее. И вот такой получился парадокс, что к России стремились и уже фактически присоединялись территории в Закавказье, то есть за горами, а вот здесь образовалась такая земля, которая вроде как-то вот жила сама по себе. Но мы все прекрасно знаем, что сами по себе территории жить не могут, и, следовательно, кто-то на них будет претендовать, и эти внешние факторы здесь существовали. И вот этот вот акт старейшин, которые определили свой выбор, он фактически не то чтобы выделил ингушей из числа других народов Северного Кавказа, но во многом определил их такую сначала тонкую, но все более и более прочную, упрочивающуюся нить взаимоотношений с Россией. Тоже не нужно понимать, что они сразу вот прямо вошли со всеми своими родами, территориями и землями. Они не могли войти хотя бы потому, что Россия еще не пришла к ним. То есть это был во многом еще и символический жест. Не случайно вот сейчас в Магасе установили буквально несколько лет назад башню согласия. Вообще для ингушей, для вайнахов башня это больше, чем просто архитектурное какое-то сооружение. Люди, мало знакомы с их менталитетом, полагают, что это что-то сторожевое и так далее. Я бы все-таки посчитал, наверное, взял бы на себя смелость, что это что-то сакральное, конечно. И даже не связанное с исламом. А это вот именно вайнахская такая вот фишка, как сейчас говорят. Хотя есть повторение этого и у народов Грузии, у племен, например, у сванов, в Тушете и так далее. И вот эта башня согласия, которую там установили несколько лет назад, она
как мне представляется, символизирует во многом и эти события, и эту дату. Согласие, действительно, которое было достигнуто. И в результате этого акта фактически у народа Северного Кавказа и у войнах у ингушей в том числе появилась определенная альтернатива. В XIX веке выбора путей было очень много. Представление, которое часто у ингушей, у многих историков существует, что они сразу же, значит, поддержали Россию и совсем, значит, как-то вот на периферии Кавказской войны находилось, тоже не есть правильно, участвовали в ней. Но данное слово этими фамилиями, этими тейпами, оно выдерживалось в течение XIX века. И царская власть это понимала. Вот если только представить, спустя, 100 лет, так скажем, смело, а вайнахи допускаются в личную охрану. То есть они в Петербурге, они охраняют не только царскую семью, но и губернаторов. Они участвуют в охране, физической охране людей высокопоставленных. Это говорит о степени доверия к ним. Я думаю, что вот в самом начале вы сказали, мне кажется, очень важную фразу о слове, которое они дают. Вот если человек, вот если, даже сейчас, вот если с войнахом о чем-то поговорить, его убедить очень сложно в чем-то. Но если он дал слово или он согласен, то ему можно полностью доверять. Вот это вот представление без задних мыслей, без хитрости, без лицемерия, а лицемерие это очень важная такая черта, которая порицается исламом. Считается, что это черта, как бы сказать, такого, грешника, сопоставимого с очень серьезным грехом. Это потом в XIX веке уже с исламским таким правом к ингушей вошло. Я думаю, что это их из народного права идущее. Это как-то вот усекла царская власть. Это было понято, поэтому доверие к ингушам было очень серьезно. Я хотел бы просто добавить, что вот вы как раз сказали о том, что вот эти вот контакты, да, и вот все вот это, скажем, сотрудничество, да, если скажем так, началось еще до Кавказской войны. Это важно. Вот вначале мы упомянули о том, что еще в 1770 году как раз был подписан действующий договор, вот это вот слово, да, если хотите. В 1786 году происходит создание первых ингушских отрядов в составе отдельного Кавказского корпуса, как вот я сам узнал, честно говоря, об этом только в этом году, если честно, да. А в 1841 году царь Николай I наградил ингушей почетным боевым знаменем за защиту Назранского укрепления от войск Шамиля, кстати говоря, да, что тоже, так сказать, что тоже интересно, и как раз о том, о чем вы говорили, что, конечно, у обывателя, у него очень часто такая достаточно плоская трактовка всех этих событий, там все вместе, поэтому как бы вот и это все одной краской мажется. На самом деле ситуация была довольно такая непростая, она и не могла быть там простой, да. Она и не могла быть простой, да, но вот если верность слову, опять же повторимся, что мы тоже еще такое заблуждение или стереотип, что к нам кто-то присоединился или мы кого-то присоединили. Иногда возникали государства, которые входили в состав, да, как грузинские, скажем, княжества со всей структурой государственной, с царским родом, с элитой и так далее. А у ингушей все-таки государства не было, и это скорее верность слова конкретных людей, которые отвечают за свои семьи. И, соответственно, вот эта верность, она действительно выдерживается. Во всяком случае, вот надо учитывать, что Владикавказская крепость, которая теперь стала городом Владикавказом и столицей другого нашего региона, Северной Осетии, она фактически была форпостом русского присутствия внутри ингушских земель, потому что ингуши автохтоны этой, коренные жители этой территории, да, не обижая осетин, они соседи их и вместе, но тем не менее эта территория была выбрана не случайно, и крепость эта была защищена. А дальше, конечно, здесь играла роль, как мне кажется, разные такие волны ментальные, которые сюда приходили. Вот, скажем, 19 век тоже парадокс для многих может оказаться, что ингуши по существу исламизировались в 19 веке. Они не старые мусульмане, к ним ислам вот в таком прочном виде стал приходить как-то и в параллель Кавказской войне, по существу. Как я понимаю, да, если я не ошибаюсь, это вообще и у многих на Северном Кавказе было так. У многих, да. Где-то он укоренялся очень прочно, как, например, у вайнахов, вот, собственно, у ингушей, и так в течение 19 века вошел в кровь и плоть, и теперь очень многие люди даже представить себе не могут, что они могут генеалогию, допустим, прочертить, и эти люди, их не такие далекие предки, не придерживались еще ислама. Я лично видел, вот бывая в Дагестане и на Северном Кавказе, например, скажем, в тех землях, которые считаются исламскими, развалины христианских храмов. Да, у ингушей есть такой храм Тхапа-Ирды,
который напоминание о христианстве ингушском. Это христианство было очевидно связано с грузинской православной церковью, но суть по этому сооружению, оно напоминает грузинские церкви, пришло с юга скорее. Но тем не менее, вот эти следы христианские в быту, они все равно сохранялись. И надо сказать, а дальше вот он, ислам, уходил на северо-запад Кавказа, к адыгам, и вот эта степень исламизации ослабевала. И поэтому, скажем, сейчас, если мы посмотрим на исламизацию Дагестана, Чечни, Ингушетии, с одной стороны, и, скажем, наших адыгских регионов, это очень разные истории. Поэтому тоже стереотип. Вот мне кажется, что эта дата, она чем важна? Вот бывают даты такие протокольные, праздничные, плясали, танцевали, отметили, и слава богу. А эта дата как-то вот всю нашу страну как-то знакомит во многом с ингушским миром. Еще дальше, вот если взять 1859 год, как пленение Шамиля, Гуниб, все нам известные события, уже сразу же в самом конце века 19-го, или скорее в последней его трети, фактически ингуши становятся частью русской императорской армии. Это же очень важная деталь. Это их участие уже в Крымской войне, то есть почти в параллель пленению Шамиля, там, начало 50-х годов, скажем, 19 века, и 59-й год завершения Кавказской войны, самые последние ее залпы, а ингушские части уже на Крымском фронте. А надо понимать, с кем ведется Крымская война, да, на первом этапе она ведется с мусульманским государством, с Османской империей, а они проявляют лояльность своему новому государству, русскому, да, потом там англичане, французы, вроде как для них абстрактные государства, но поначалу-то это война с Турцией. Вот эти очень важные черты. Турция, кстати, имела определенные виды, мягко так скажем, в 19 веке на Северный Кавказ, и, безусловно, за ней стояли большие державы, это тоже необходимо учитывать, но эта лояльность, она была. Мне кажется, что это во многом еще и феодальная черта, конечно, потому что ингуши восприняли силу новую реальность, новую силу, и приняли ей присягу. Может быть, еще и неосознанно, не так, чтобы понимая, что такое огромная Россия, что представляет собой русское государство в конце XVIII века, а скорее как позиция силы. Для Войнаха позиция силы очень важна. Он уважает силу, до сих пор уважает. Почему такой культ силы, культ сильного человека, единоборства, спорта, военного, субкультура, да. Вот и Россию в данном контексте конца XVIII века, условно там говоря, Екатерининскую Россию, если кому будет угодно, воспринимали войнахи как то государство, которым необходимо подчиниться, а потом уже полюбить. Ну и, кстати, про Крымскую войну я позволю себе добавить, что они не просто участвовали, а, в общем, насколько я понимаю, достаточно серьезно отличились, учитывая то, что, в общем-то, их количественно было не так уж и много. Вот я, опять же, так сказать, для меня тоже многие эти вещи являются новостью. 325 ингушских всадников и 80 офицеров получили боевые награды. Александр II наградил конный ингушский дивизион Георгиевским знаменем с надписью «За отличие в турецкую войну» 77-78 годов. То есть, на самом деле, это не было как бы участием номинальным, это было достаточно серьезное и очень эффективное участие. Причем в войне второй нашей русско-турецкой, вот 19 века, второй половины, то есть 77-78 года, степень лояльности мусульман уже подвергалась некоторому сомнению, потому что с той стороны уже пошла пропаганда. То есть фактически, такая вот идея, для ингушей она может быть не так актуальна, идея пантюркизма, но она, в отличие от Крымской войны, да, играла уже очень серьезную роль с точки зрения подвергания сомнению лояльности. И ингуши проявили себя все равно в качестве уже частей русской армии. Я думаю, что здесь еще важный фактор, что во время мухаджирства, ухода за пределы России, ушли именно те, которые не согласны. Вот как бы вот та сила, которая не хотела, или та часть этноса, которая не хотела оставаться в пределах, она ушла. Та, которая сделала иной выбор, она осталась. Вот это очень важная черта. Еще важная черта, мы сегодня много раз уже употребляем понятие войнахи. Надо понимать, что, напомнить нашим радиослушателям, что войнахи — это большая очень общность. Она идет аж из Грузии, от сбацбийцев, которые до сих пор православные, 3000 человек, они на севере Грузии в Тушете живут, аж до запада Дагестана, до акинцев, через Ингушетию и Чечню. Это большая общность, в общем-то, взаимопонимаемые, люди разговаривают не на одном языке, но они могут друг друга понять, они осознают общность.
Это передача «Традиция». Сергей Михеев. В гостях у нас историк Марат Сафаров. Мы говорим про 250-летнюю годовщину добровольного вхождения ингушей в состав России. И после короткой паузы мы вернемся. Это передача «Традиция». Сергей Михеев. Мы сегодня обсуждаем достаточно интересную, мне кажется, малоизвестную веху в истории России. 250-летие со дня добровольного вхождения ингушей в состав России. У нас в гостях историк, наш коллега по радиостанции Вести ФМ Марат Сафаров. Марат, давайте уже тогда перейдем, наверное, уже в 20 век или так сказать... Вот маленькая черта, если позволите, еще из 19 века, она для ингушей, конечно, очень значительна, и для чеченцев. Это имя Кунта Хаджи, который суфийский проповедник, очень такая важная фигура и почитаемая чеченцами и ингушами. Здесь надо сказать, что в 19 веке ислам начинает распространяться и укрепляться у вайнахов в форме суфизма, такого религиозно-мистического учения, как говорили всегда, да, можно, конечно, более широко его трактовать, но, в принципе, да, вот можно и ограничиться этой формулировкой. И Кунта Хаджи, он был представителем этого течения. Интересно, что он проповедовал миролюбие, то есть он проповедовал, скорее, самосовершенствование внутреннее, нежели борьбу. То есть его понимание джихада было скорее представление о борьбе с собственными недостатками, нежели о борьбе с иноверцами. Я так понимаю, что это, в общем-то, и есть истинное содержание джихада. Истинное содержание джихада. Есть даже такие точки зрения, не знаю, верить им или нет, но в честь праздника поверим, что и Толстой, находясь на фронтах Кавказской войны, находясь в Чечне, в частности, он знаком был с идеями Кунта Хаджи, слышал, во всяком случае, о нем. И эта фигура действительно в каждом ауле чеченском и ингушском почитаем, и до сих пор собираются люди на могилы родственников Кунта Хаджи. Это очень важная такая фигура, если говорить уже совсем так точно, это представитель кадирийского такого тариката суфизма. Вот мне кажется, что это тоже некоторое разрушение стереотипа о том, что и ислам воинственный, да, в XIX веке, он взят на вооружение в качестве такого, что ли, знамени борьбы. А нет, есть и другие вот такие оттенки, другие краски. Кстати, вот я благодарен вам за то, что вот эта тема, которая, мне кажется, очень актуальна в современном мире, да и в России тоже, вот у нас появился повод об этом вспомнить, потому что это же очень важно. Это крайне важно, особенно вот услышать там людям, которые, мне кажется, так вот в каком-то таком неофитском, так сказать, задоре, да, все сводят к довольно примитивным вещам, к физическому воздействию, грубо говоря. Там, легче лечить других, чем себя. Абсолютно с вами согласен. А лечить надо себя, в первую очередь. И еще здесь очень важно, когда мы иногда говорим очень громко и много о том, что нам надо обращаться к ценностям традиционным для наших народов и к исламу традиционному, иногда это выглядит как некая абстракция, если она не наполнена смыслом. Да? Мы говорим о том, что на нас воздействуют разные голоса и разные идеи через уже теперь и интернет в том числе экстремистские, а вот есть некий традиционный фундамент. А где вот он есть? Вот у ингушей вот он есть и у чеченцев в их учениях традиционных, которые характерны для них, в частности, вот в идеях Кунта Хаджи. Кстати, умер он, если я не ошибаюсь, в 1867 году, то есть уже после завершения Кавказской войны, и вроде как бы поражение кавказцев в ней не произвело на него впечатление, что необходимо продолжить борьбу. Вот эти вот такие моменты, они, мне кажется, очень важны для того, чтобы их мы озвучили сегодня. А что касается выхода уже в век 20, даже войны, которые для нас были печальными, в частности русско-японская, все равно продолжались с представителями этих народов, но главным для меня все-таки кажется Первая мировая война. Вот этот важный момент, когда мы говорим о туземных частях, они как-то у нас тоже очень такие объемные, абстрактные, и туземцы, и кто это конкретно. А ведь если посмотреть по конкретным родам и фамилиям, а для ингушей очень важна фамильность. Вот они, я часто с этим сталкивался, часто от них слышал, они говорят не только о принадлежности к конкретной местности, к конкретному аулу или тейпу, да, роду, племени, а уже называют фамилиями. Даже это тоже парадокс, нам кажется, что, как там фамилии часто в наших внутренних губерниях-то образовывались так поздно, а вот у ингушей есть такая вот фамильность, что ли. И многие возводят себя, иногда мифологизируют, стилизуют, не без этого, но это гордость, да, к неким участникам Первой мировой войны, к прадедам, дедам, которые вот в какой-то обозримой такой ретроспективе назад, они, значит, в ней участвовали в туземных частях. И опять же повторюсь, что представители этих туземных частей допускались до охраны августейших особ. Вот представь, вот только вот, если наш радиослушатель задумается, да, с клинком стоит ингуш, чей дед, может быть, был участником Кавказской войны,
по другую сторону баррикад. И ему доверяют императора, ему доверяют императорскую семью, и вот как-то это воспринимается элитой начала 20 века как совершенно нормальное явление. Но в любом случае, в период Первой мировой войны Ингушский конный полк в составе Кавказской дивизии, которую дикой называют тоже в истории, вот, за проявленную доблесть награжден полковым знаменем, а 161 ингуш указанного полка награждены Георгиевскими крестами, высшими воинскими наградами Российской империи, кстати говоря, на которых появляется та самая георгиевская ленточка, которую вот сегодня вспоминают в основном в связи с Великой Отечественной войны, но именно тогда она, собственно говоря, и появилась. Ну и действительно, кстати, это очень важно, да, понять, что если первые лица государства доверяли этим людям, значит, охрану себя, своих родственников, детей, да, своих семей, то, значит, они были абсолютно в них уверены. И не было никаких прецедентов сомневаться в этом, то есть никаких террористических актов осуществлено не было. Вот если представить себе, что в это время происходят очень серьезные бомбометания буквально за воротами того же самого дворца, но здесь в лояльности этих людей никто не сомневается, и они уже инкорпорируются, что ли, в эту элиту, потому что если представить себе, что в начале 20 века 5 ингушей генералы, то говорит о том, что они уже сами часть элиты, они не только вспомогательная какая-то история. Это не тыловая история. Генералы царской армии. Генералы царской армии, да, они награждены, то есть они часть элиты. Другой разговор, что насколько это бы продолжилось, да, вот как это вот инкорпорирование, это вхождение продолжалось, потому что у многих представителей интеллигенции ингушской в Владикавказе, которые концентрировались, были, конечно, проекты такие, которые связаны с национальным движением, с тем, чтобы было равноправие языка, с земельным вопросом, потому что надо учитывать не только соседство ингушей с осетинами, но и соседство с казачеством. Не всегда простое, но и в то же время взаимовлияние. Вот, например, такой сюжет, который, я думаю, вот он-то как раз известен, это аталычество, когда ребенок, мальчик отдавался соседу, часто и иноверцу, и человеку, говорящему на другом языке, для того, чтобы он какое-то время, до подросткового возраста провел в чужом доме, потом вернулся сюда. Для чего это делалось? Это, конечно, определенная такая черта побратимства. Потому взаимозависимость. И в то же время, как мне кажется, хотя в этнографической литературе вроде бы об этом нет, но я так вот как-то домысливаю, позволительно, если будет, мне кажется, что это все-таки открытие мира для ребенка, такая социализация, как сейчас бы мы модно сказали, да, потому что ребенок выходит оттуда с другим языком уже. И вряд ли он станет врагом для этого человека и для его народа. Кстати, вот тоже довольно парадоксальная, конечно, вещь, но, опять же, вы здесь вспомнили Толстого, правда, там, конечно, немножко другой сюжет, но, тем не менее, тот, кто читал как казаки его повесть, да, тот не мог не заметить простой вещи, вернее так, достаточно, я бы даже сказал, странная вещь, хотя там речь идет не об ингушах, но, тем не менее, насчет взаимопроникновения и влияния. Даже люди, находящиеся в конфликтной ситуации, на самом деле друг у друга многое брали. Вот, но там, да, там, так сказать, более такой сложный сюжет. Но вот как раз насчет Первой мировой войны, насчет, вы сказали о 5 офицерах, которые достались генеральских званий, но еще известный достаточно сюжет, когда ингушский полк разгромил австрийскую дивизию, так сказать, так называемую железную, вот очень хорошо вооруженную, обученную и очень хорошо воевавшую на Западном фронте, а затем переброшенную на Восточный фронт. Кстати говоря, это упоминается и во многих литературных источниках. Марат, давайте вот продолжим наш разговор. Мы перешли в 20 век. Да, в 20 веке, когда началась гражданская война, все, кто знают ее контекст на Кавказе, понимают, что все-таки здесь силы поддержали разные, значит, политические стратегии, скажем, казачество было, так очень условно говоря, все-таки поддерживавшее белое движение, а народы Северного Кавказа и ингуши в том числе поддерживали мероприятия советской власти. Это было совершенно закономерно, потому что советская власть пришла с лозунгами национально-территориального размежевания, распределения земли, что всегда болезненно на Кавказе было. Надо сказать, что здесь вот этот фактор ландшафта тоже надо учитывать. Ингуши начали постепенно переселяться с момента уже полного вхождения в состав российского государства с гор на равнины, а на равнинах есть какие-то претензии у других соседей. Поэтому советская власть обещала очень много и обещала прежде всего образование ингушской автономии, именно ингушской. Но по факту образовалась скорее не ингушская автономия, а такая объединенная горская.
Тем не менее, ингуши получили свои права, получили возможность преподавания языка в школе. На определенном этапе до конца 20-х годов, ну где-то примерно до 29-го года, даже существовали религиозные суды. Это тоже интересная история. То есть даже после смерти Ленина они еще существовали на Кавказе, потому что было совершенно понятно, что все те мероприятия, которые могут быть осуществлены на одних территориях нашей страны большой, они совершенно невозможны и зайдут в тупик и только озлобят людей, в том числе антирелигиозные мероприятия раннесоветские, если это будет применительно к Кавказу. Поэтому все делалось очень тонко. Вообще удивительная история, когда иногда у нас говорят, вот, мероприятия раннесоветские, которые были осуществлены по итогам гражданской войны, они стали столь взрывоопасны, что потом взорвались в перестроечные времена. Да, где-то да, но где-то они делались настолько тонко и деликатно, что даже удивительно, потому что вот я даже посмотрел такую интересную информацию, как Михаил Иванович Калинин, значит, где он разъезжал, по каким территориям. Оказывается, на Кавказе там он бывал, не только это стереотипно Орджоникидзе и другие деятели. То есть это все делалось на местах, буквально с картой в руках. Тем не менее, все равно вот это вот, некоторая обиженность одних и удовлетворенность других, она, безусловно, сохранялась, и этого не могло не быть на такой маленькой, прежде всего, равнинной территории. Но, как мне кажется, барометром того, что все стало как-то едино и в одном потоке, это стало, конечно, начало Великой Отечественной войны. Потому что какие бы ни были у кого-то претензии друг к другу и так далее, может быть, даже и к стране, они как-то ушли на второй, на третий план, когда началась война и когда добровольцами войнахи уходили на фронты Великой Отечественной войны. 11 тысяч ингушей в течение июня-декабря 1941 года уходят на войну с гитлеровцами. Кстати, я чуть-чуть прерву. Я считаю, что как раз это была лакмусовая бумажка для многих, потому что обиды были у всех. Вот. Но тот, кто смог через них перешагнуть, мне кажется, проявил вот именно высоту духовности, потому что, опять же, это немножко такое лирическое отступление. Лично у меня, как бы, да, значит, мои предки по одной из линий были репрессированы, и тем не менее их дети, то есть вот мой дед там, да, они воевали на фронтах Великой Отечественной войны, хотя, в общем, у них были поводы для того, чтобы обидеться так, чтобы, скажем, перейти на другую сторону. Сергей Александрович, лирическое отступление могу привести о том, что братья моей бабушки были на фронте, тогда как их отец, прадед, находился в это время в лагере. То есть и это как-то не соотносилось одно с другим. Они знали о трагедии своего отца, они ждали его возвращения, он не вернулся, но тем не менее они были на фронте. А ингуши вот ушли на фронт. Но надо здесь сказать, что в самом начале, просто буквально в первые недели, дни войны, произошло такое важное событие для всей нашей страны, но и для войнахов в том числе, которые я слышу до сих пор от его отзвуки от чеченцев и ингушей, от своих знакомых. Это участие чеченцев и ингушей в обороне Брестской крепости. Я бы даже, опять же, повторил уже сегодня нами, употреблял слово «сакральность». Вот это вот такая же сакральная башня, как башни войнахов в горах, в Джейрахе где-нибудь. А они об этом очень детально помнят, пофамильно помнят. Хотя это не их родственники, может быть, напрямую, но люди вот впечатали себе в сознание фамилии этих людей, бойцов разных национальностей, но в том числе вот своих земляков, которые участвовали в обороне. Все советское время туда ездили делегации. Это была совершенно неформальная история. Вообще, вот, как мне кажется, для войнахов очень характерно вот такой особый какой-то хронотоп. Они представляют историю не так, как в европейском или в европоцентристском понимании, вот поэтапно, вот линейно, вот она идет. У них может в сознании быть, допустим, человек из 18 века, 19-го, герой Советского Союза. Это все вот в одном каком-то ключе. Это не означает, что у них хаос исторический, а в том, что соотношение каких-либо событий, персоналей, дат, они как-то все работают на укрепление вот их идентичности, их понимания истории. Если этот аргумент убедительный, он будет употреблен. А из какого он века, это не имеет значения. То есть вот эта протяженность истории у них какая-то гораздо более сжатая, как мне кажется. Могу ошибаться, но такое ощущение я часто в беседах с представителями этих народов знал. Еще какая-то черта, которой можно поучиться. Вообще в войнах многому можно поучиться нам. Это то, что знание истории, оно характерно для молодежи. То есть это не убеленные сединами старцы, аксакалы, значит, которые вот какие-то мантры повторяют. Это молодые люди, которые знают вот эти имена. Это все вот история, которая
актуальная, что ли, она вот в актуальной повестке находится. Вот в частности, с событиями Великой Отечественной войны в том числе. С 1941 по 1944 год, насколько мне известно, военным командованием было представлено в Ставку 46 представлений на присвоение звания Героя Советского Союза воинам-ингушам. И, конечно, эта Великая Отечественная война – это настолько значимая страница в истории и мира, и нашей страны, что, конечно, об этом не помнить невозможно. Но я согласен, что у этих людей память более детализированная. И, в общем, на самом деле это хорошо. Это хорошо, потому что когда мы говорим, вообще все были героями, да, этого все-таки иногда настолько затирается и замыливается, эти вещи, да, и вот когда конкретные сюжеты уходят из головы, то это начинает превращаться в такую очень затертую, замыленную картинку. Когда эти вещи персонализируются, тогда это и в голове гораздо лучше откладывается. Конечно, могут возразить, сказать, народ численно небольшой, территория республики маленькая. Понятно, что каждое событие, оно вот на расстоянии вытянутой руки. Но, тем не менее, мы знаем массу примеров, когда человек, не мы с вами, да, просто вот абстрактно говоря, человек просто не может силы поднять для того, чтобы свой семейный архив разгрести, распределить и так далее, вообще посмотреть и узнать, кто на семейных фотографиях находится. Для войнахов это вот часть их идентичности. Я не знаю, как будет дальше, потому что многие люди покидают республику, уезжают в большие города, разные у них происходят ситуации, встреча горцев в прямом смысле слова с большим городом. Но вот если это вот действительно путешествие в саму республику, в саму Ингушетию, надо вообще сказать, что нашим радиослушателям напомнить, что есть замечательные туристические уже возможности у Ингушетии. Например, в Ингушетии есть курорт Армхи. Он старый курорт. Я когда-то говорю, вот у вас создан курорт, меня ингуши поправили, говорят, да он у нас всегда был, просто он был малоизвестен, а вот теперь вот он в горах очень такой известный, популярный курорт, и даже вот в этот такой тревожный пандемический год они принимали гостей там. Поэтому курорт какой, горнолыжный? Что он такой горнолыжный, там и минеральные дела, и в горах он расположен, вот, в Джейрахе. Это вот такие территории, которые, пока еще на туристической нашей карте, в отличие от соседних северокавказских регионов, от того же Архыза или Эльбруса, они еще пока, может быть, не так на слуху, да, но тем не менее они есть. И мне кажется, что вообще наш разговор может быть таким неким маршрутом для того, чтобы эту землю и этих людей увидеть их в диаспоре, увидеть их в каких-то там национальных движениях, культурных движениях, это все другое совсем, это немножко стилизовано, без обиды к активистам, да, а вот именно быт и культуру ингушей в самой Ингушетии. То, что, например, допустим, да, в 90-е годы многие представители казачества покидали республику, но вот теперь многие ингуши говорят, они вспоминают этих людей, они их помнят, своих соседей, и говорят о том, что вот у нас жили вот такие-то люди, а мы их никогда ни в каких обидах с ними не были, а если беда происходила, она происходила откуда-то извне приходила. Вот эти черты, которые им характерны. Вообще вот хотел бы такую употребить, может быть, смелую фразу: простота человека, вот простота в величии. Не простота от того, что он простачок, да, а именно в том, что величественная простота, без задней мысли, когда человек говорит тебе, и он говорит то, что думает. Доверие, может быть, это хорошие психологи. Я, допустим, когда с ингушами общался, они начинали мне рассказывать какие-то очень важные, очень личные вещи на каком-то этапе, вот буквально быстро. То есть они либо доверие к тебе имеют, либо они нет. Мне кажется, это очень интересный народ, и то, что мы сегодня в вашей программе о нем говорим, об Ингушетии говорим, это, мне кажется, очень важно. И вообще, по собственному опыту могу сказать, что когда ты приезжаешь на место, всегда тебе начинают многие вещи видеться по-другому. И давайте закончим тем, что и первым героем России, так уж сложилось, стал генерал Суланбек Асканов, который ценой своей жизни спас деревню в Липецкой области, он был пилотом самолета. Мы сегодня говорили о 250-летии добровольного вхождения ингушей в состав России. Это была программа «Традиции». Сергей Михеев. И в гостях у нас был, мы разговаривали с Маратом Сафаровым, историком, и нашим коллегой по радио Вести ФМ. Всем спасибо. Традиции.